Добрый день, сегодня у нас на ремонте Toyota Land Cruiser 200 АКПП АБ60. Пробег автомобиля 372 тысячи километров. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили сгоревшие фрикционные и стальные диски. Далее полностью разрушенный барабан форвард. При разрезе гидротрансформатора мы обнаружили изношенную фрикционную накладку. Цена ремонта вместе с новыми запчастями составила 255 тысяч рублей с годом гарантии без ограничений по пробегу. А с полным ремонтом вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.